Это посещение 84, первый этаж, и своим входом, двухкомнатная квартира. Сейчас включай, дорогу Заезд. выключим на минуту, подожди. Тут у нас хоккеисты заехали, товарищи. Так. Нет, подожди, сейчас громкое выключим. Душ, туалет. Кухня. И это свой вход. Сейчас покажу, почему свой вход. Нет, я здесь живу на 6-м этаже. Сейчас мой телефон напишет. Какие вопросы есть? Я прямо здесь сверху живу.